Привет! Я принес сегодня вот такие вот классные инструменты. Мы можем поиграть сегодня в ремонтников. Давай откроем и посмотрим, что это за инструменты. Открываем. Ух ты! Сколько же их здесь? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 инструментов. Ну, начинаю вытаскивать. Самый большой, а может быть не самый большой, но самый интересный инструмент. Смотри, какой болт. Ага, он крепится на столе для фиксации деталей. Смотри, называется он струбцина. Закрепляем прямо к столу, завинчиваем. Ух ты, как настоящий. Смотри, сюда можно положить какую-нибудь деревянную или металлическую деталь. И работать, или клеить, или что-нибудь. Это у нас тут отверточка. О, какая красивая. Это у нас гаечный ключ. О, какой хороший. Ух ты, пассатижи. Ну-ка посмотрим. Интересно, работают они? Работают. Как настоящие. Что тут у нас еще? О, пила, ножовка. Эх, жалко. Не на чем проверить бы ее. Ну, может быть, еще что-нибудь найдем. А это молоток. И не простой молоток, а с такой специальной штучкой выдирать гвозди. Ай, жалко, и гвоздей у меня нет. Ну, может быть, еще что-нибудь найдется для проверки. Ну, и у нас остался один конус. О, какой. Это, наверное, для того, чтобы чинить машину. Поставим конус, и нашу сломанную машину будут объезжать другие водители. Я придумал, а давай мы с тобой поиграем в настоящих ремонтников. Кстати, у меня тут есть одно интересное дело. Поможем нашему другу Толику отремонтировать самосвал. А вот и самосвал. Ну что, не опускается эта штуковина? Ну, приступим к работе. Ага. Вот она, эта штучка у нас не опускается. Ну, для начала нужно выгрузить песок. Что? Толик мне говорит, что песок тоже не выгружается. Ну, нам понадобятся пассатижи. Давай подправим кое-что здесь. Вот так. Подтянем. Ох, заржавело. Выгружай. Ох, пух, бабах. Отлично. Так. Подтянем еще один болтик нашим гаечным ключом. Ну, все в порядке. В чем же причина? Вот в чем причина. Тут все забилось песком. Надо его вычистить. Давай-ка отверткой. О, сколько здесь было песка. И еще здесь осталось. Вытаскиваем. Смотри, сколько. Целая гора песка. Вот он. Никак и не опускался. Пора время опускать. Внимание! Опа! Раз и два. Спасибо, ребята, вы мне очень помогли. Да, теперь самосвал будет работать исправно. Ну все, конус нам больше не нужен. Он нам очень пригодился. Благодаря конусу никто не попал в аварию. И все объехали нашу с вами ремонтную бригаду. А теперь попробуем сделать из этого песка полено. И проверим нашу ножовку. Приступаем. Так, вот такой цилиндр. Это у нас будет полено. Хороший песок. Не простой, а волшебный. Ну, что-то похожее на полено у нас получилось. А теперь достаем нашу пилу. Начинаем пилить. Отлично. Так, еще один распил. Отлично. О, как хорошо она пилит. Отличная штука. А теперь попробуем завинтить. У меня тут есть из другого набора вот такие вот болтики прямо сюда. У нас же есть отвертка. Так.
отвертка-то у нас плюсовая, а шурупы минусовые. Тогда используем пассатижи. Закручиваем вот таким вот образом. Вот так. Теперь вот этот. Вот так. Смотри, как хорошо. Ну вот, а теперь пришло время проверить наш молоток гвоздодер. Это, конечно, не гвозди, но они здесь нам больше не нужны. Их нужно выдернуть отсюда с помощью нашего гвоздодера. Начинаем. Раз, два. Раз, два. Отлично. Ну что, ребята, мы здорово с вами поработали сегодня и стали настоящими ремонтниками, такими же крутыми, как этот парень, Толик. Ну все, мы еще с вами обязательно увидимся. Пока, ребята. Ну что, малыш, тебе понравилось? Тогда нажми на экран и смотри новое видео.